Поставьте, пожалуйста, в чате плюсы, если вы меня хорошо видите, хорошо слышите, если вы настроены на работу. Мне очень важно видеть обратную связь от вас и понимать, что мы движемся в одном направлении. Хочу с вами поделиться своими такими радостными переживаниями. Не могу умолчать об этом. Я несколько дней назад вернулся из конференции международной Центра взаимоотношений. И там мне посчастливилось познакомиться, и очень много времени я провел с Дэвидом Траубом. Это известный коуч, это тренер тренеров в нашей компании. Он более 20 лет занимается уже обучением самих тренеров и консультирует многих известных личностей, которые создают и фильмы про личностный рост, ну и достаточно известный в мире бизнеса. Да, всем доброе утро. Я буду иногда на чат отвлекаться, но вот важно мне рассказать о своем переживании и ощущениях. И в беседах с Дэвидом я отметил, что вот насколько важно иногда отмечать моменты, которые происходят в нашей жизни. И вроде бы много книг читаем, занимаемся личностным ростом, ходим на тренинги, общаемся с умными людьми. И насколько важно видеть, как какое-то маленькое, незначительное, может быть, фраза или какое-то событие, или, может быть, действие человека за 1 минуту, за 1 секунду буквально может научить нас очень многому. Очень многому. И я отметил в себе, мне очень важно было в общении с Дэвидом, на обучении, на самом, разобраться с таким понятием, вот как в бизнесе разделить такую нервозность, переживания, которые иногда возникают у владельца бизнеса, когда он сталкивается с определенными сложностями, с проблемами, и как разделить ее с таким холодным и жестким управлением. Дэвид очень много мне об этом рассказывал, делился своим опытом, и я отметил, что я задавал ему такие прямые вопросы: ну а какой же способ ты нашел для себя? Что же ты мне посоветуешь вот в данной конкретной ситуации, когда я описывал ему какие-то случаи собственного бизнеса? И к моему удивлению, в тот момент Дэвид не давал мне вот четкие ответы. Отметил за собой такую черту характерную, может быть, вы в себе ее узнаете. Мне хотелось получить ответ вот прямо здесь и сейчас. Я описывал Дэвиду какие-то ситуации своего бизнеса сложные, с которыми мне не знал на какой-то момент, как с ними справиться. И Дэвид, очень в течение 5, может быть, 10 минут отвечал на мой вопрос, и когда он не давал точного ответа, да или нет, или не давал каких-то инструментов, я чувствовал немножко такое раздражение внутри себя и думаю, Дэвид, скажи, вот как же все-таки ты справлялся с ситуацией с такой? Например, вот для меня было очень важно разделить переживания, которые я испытываю в бизнесе, в созданном мною. И понимаю, что вот с холодной головой, с таким чувством уверенности я бы достаточно легко справлялся с ситуацией. И Дэвид делился со мной своим опытом, рассказывал, что у него тоже это было, и сейчас он делает это по-другому. Сейчас у него другой опыт. Я не получил вот точного ответа в общении с ним, но точно отследил себе, когда я летел в самолете, смотрел так на облака, на Анталию, которая все удалялась от меня. И я понимал, что в какой-то момент между строк или слова, которые тогда были сказаны им, они приобрели для меня то ли другой окрас, то ли я их по-другому услышал и понял, что вот в тех вопросах, которые я задавал ему и, может быть, самому себе, есть определенный ответ. И он такой глубокий на уровне головы, а может быть даже сердца. Вот такие удивительные переживания и открытия произошли со мной вот за последние, может быть, неделю. Да? И сегодня я посмотрел на слайды, которые мы для вас подготовили, очень много их, они очень профессиональные. Но мне хотелось бы сегодня с вами так установить диалог сердец и, так знаете, пообщаться о сокровенном, может быть. Как вы ведете собственный бизнес, что происходит у вас, какие происходят сложности. Если вы только открываете собственный бизнес, то что мешает, может быть, вам. Вот. А если вы еще наемный сотрудник, то подумайте о каком-то важном деле в вашей жизни.
потому что, ну, вот я задумывался о том, что бизнес это, в общем-то, то дело, которым мы занимаемся в любой момент жизни. И опять же, с Дэвидом мы тоже об этом много говорили, и мне было радостно, что он разделяет мою позицию и говорит о том, что бизнес это просто отражение определенного внутреннего мира человека, и к нему можно относиться как к, ну, как к занятию в своем деле, вот здесь и сейчас. Чтобы мы, вот мне очень важно, чтобы вы дали мне обратную связь и сказали, какие у вас ожидания от сегодняшнего вебинара. Он называется владелец, кто такой собственник бизнеса, кто такой собственник бизнеса. Вот, и мне важно, чтобы вы в чате написали, может быть, вопросы, может быть, ожидания какие-то свои. По ходу моего рассказа я периодически отвлекаюсь на чат, я его не всегда читаю, ну, не ежесекундно. Но мне важно, чтобы вы написали в чате вот, ну, свои вопросы какие-то, может быть, опытом каким-то поделились, вот как вы ведете собственный бизнес, что у вас происходит. И самое важное, что вы хотите от сегодняшнего вебинара. Вот с 9 до 10 мы с вами будем общаться. Что вы хотите получить за этот час? С чем вы хотите уйти и что для вас будет, ну, максимально важным и максимально полезным? Пишите об этом в чате регулярно. Я буду периодически обращаться к нему и отвечать на ваши вопросы. Ну и так вот, чтобы по чесноку, что ли, ответить себе на вопрос, мы перейдем немножко к алгоритмике. И ну, вот сами себе ответьте на вопрос, чем бизнес, которым вы занимаетесь, является для вас. Вот, можно, конечно, сказать, что сразу же, что это вклад во Вселенную, умение там делать благо для людей. Но вот подумайте и ответьте не из головы, ответьте из сердца. Бизнес, которым вы занимаетесь, для чего он вам нужен? Вот что он дает вам и чем он вас наполняет? Если вам удобно, напишите в чате. И те, у кого есть рабочие тетради, наши годовые подписчики, можете, ну, важно записывать это для вас в рабочей тетради. Но я тоже такой, у меня жизненный определенный опыт, и я считаю, что самая лучшая рабочая тетрадь это вот какой-то листик, на котором ты собственными руками записал, разворачиваешь его потом и понимаешь, насколько это ценно и важно стало для вас. Итак, задайте себе вопрос, зачем вам, ну, собственно, данный бизнес для вас? Я предлагаю несколько вариантов, картинки позволят вам войти в то состояние, которое, вот, может быть, вы переживаете. И мне важно, чтобы вы все-таки в чате написали обратную связь и сказали, а как у вас? То есть, что это может быть? Дело всей вашей жизни? Может быть, это для вас источник прибыли? Да, может быть, это актив на продажу. Вы хотите создать бизнес и получить от него определенный доход. Может быть, это для вас просто способ испытывать собственную независимость. Вот. Иногда в общении со своими друзьями, с предпринимателями, ну и в себе иногда отслеживаю такое состояние, что к бизнесу отношусь как к игрушке. Иногда бывает так, что бизнес мы открываем для самоутверждения. Те, кто был на наших вебинарах, читал много о собственном развитии, понимают, что из того состояния, с которым мы открываем собственный бизнес, ну, в общем-то, все происходит в нашей жизни и в нашем бизнесе. Сегодня на этом зацикливаться не будем, но для того, чтобы дойти до такой сердцевины, да, для того, чтобы вы после нашего вебинара летели, образно говоря, на самолете и поняли некую ценность о самом себе, вот нужно пройти определенные шаги, определенные этапы. Ответили на вопрос, чем является данный бизнес для вас? Поставьте плюсики, чтобы мы пошли дальше. Может быть, чем-то другим. Может быть, из того, что я предложил, вы видите что-то другое. Дайте мне обратную связь, что мы справились с заданием и идем дальше. Очень важно понять, чем же данный бизнес является для вас. Что он дает вас, чем он вас наполняет и что вот самое важное является для вас. Это очень важно. Сегодня мы говорим о собственнике бизнеса, и вот важно дать определение, кто же такой собственник бизнеса. Для меня собственник бизнеса – это человек, обладающий правом распоряжаться определенной ценностью, недвижимостью, автомобилем. Некоторые люди иногда чувствуют, что они собственники своих детей или других людей. Знакомо вам такое состояние? Может быть, знаете таких людей, когда есть такое ощущение, что мы можем распоряжаться
другими людьми и чувствуем, что вот это наша собственность. Иногда такое происходит в парах между мужем и женой. Вот, то есть вот такое сухое определение: собственник — это тот, кто обладает правом распоряжаться неким имуществом. И для меня есть два состояния собственника. То есть вы можете просто обладать этой собственностью, и вот как вы ей распоряжаетесь и в каком состоянии вы находитесь. Ну, условно, есть два состояния. Когда вы являетесь собственником, можете вот жить из состояния «это все принадлежит мне» и получать удовольствие от того, что у вас куча свидетельств на право собственности некой недвижимости, у вас куча автомобилей, у вас есть друзья, которые тоже в вашей голове, иногда вы понимаете, что это некий актив. И знаете, одним из открытий, в работе на тренинге один из студентов поделился таким сокровенным, что он говорит: слушайте, я понимаю, что я друзей собираю вот как трофеи рыбные, то есть мне важно дружить с самыми значимыми и успешными людьми. И понимаю теперь, насколько это было для меня, почему я переживал так сильно, и у меня были такие двойственные направления, да, в моих отношениях с друзьями. То есть два состояния. Состояние, когда вы к себе говорите: это принадлежит мне, это все мое родное, никому не отдам. И второе состояние собственника бизнеса, когда вы понимаете, что вы обладаете определенным благом, и этим благом вы хотите делиться с близкими людьми. Какое из состояний ближе вас? Один — это все принадлежит мне, два — владею благом для того, чтобы создать энергию и поделиться с другими людьми. Поставьте в чате, мне важно понимать, в каком состоянии вы чаще находитесь. Дело в том, что мы можем переходить из одного состояния в другое, но вот какое состояние вам более знакомо? Какое состояние вам более знакомо? Да, это все принадлежит мне. Хорошо, спасибо за обратную связь. А скажите, пожалуйста, для вас важно было бы испытать вот состояние «владею благом и делюсь ими с другими людьми»? Было бы для вас это важно? Напишите «да» или «нет». Вот я вижу по ответам в чате, что больше в состоянии «все принадлежит мне, владею благом». А какие ресурсы мы видим в том, что да. И, видимо, что-то есть у нас такое, что мы хотели бы находиться в состоянии собственника, владея благом для других людей, делюсь ценностью, но больше мы находимся в состоянии «это все принадлежит мне». Наверное, есть что-то в нас такое, что является таким стопором, ограничением, знаете, забором, который мы сами себе огородили и говорим, что вот это состояние «все принадлежит мне», оно для меня более безопасное, и здесь для меня есть больше ресурсов. И если сегодня по истечении нашего вебинара вы сможете увидеть, может быть, несколько дощечек этого забора, или просто задумайтесь, а может быть, есть такой забор, который действительно ограничивает меня, и перейдя через этот забор, я могу попасть в это состояние. Не всегда в нем находиться, но увидеть некоторые ресурсы в этом состоянии, то я буду считать, что вебинар, сегодняшнее общение наше прошло совершенно не напрасно, и еще несколько человек на нашей планете поймут, вот из какого состояния можно жить. Я иногда живу в этом состоянии, мне знакомо и первое, и второе состояние, но точно знаю, что когда я нахожусь во втором состоянии, там больше ресурсов и больше энергии, и вот больше, знаете, такой внутреннего единения с самим собой. Идем разбираться, что же там за заборы мы сами себе выстраиваем. И давайте дадим еще одно определение, в чем же разница для нас между достижением и результатом. Вот все мы знаем, мы как собственник бизнеса, вы сейчас сказали о том, что у меня есть некое имущество, которым я распоряжаюсь, никому не дам, и для меня важно, как собственнику бизнеса, достичь определенных результатов. Для того, чтобы мы немножко докопались до жемчужины, до истины, важно понять, а в чем же разница между достижением и результатом. Я хотел бы, чтобы вы писали в своих тетрадях, может быть, для себя задумались, в чем разница. Вы видите разницу между состоянием достижения и результатом? Я поделюсь своей интерпретацией. Результат — это то, что видимое, то, ради чего мы проявляем себя во внешнем мире. Это некие медали, это некий объем продаж, который вы видите. Сначала утоляем потребности, затем хочется делиться. Это с опозданием в чате мне пишут что-то. Давайте сейчас о достижении результата.
Ну, собственно, да, с этим я согласен. Да, удовлетворяем, затем хочется делиться. Конечно, когда вы богаты внутренним миром, вам хочется делиться. Когда вам нечем делиться, конечно, это сложно. Вспомнил такую поговорку: чем сосуд наполнен, то из него изливается. Итак, разница между достижением и результатом. Результат – это такое внешнее проявление, мы можем на нем зацикливаться постоянно и думать, что вот все, что мы делаем в нашей жизни, это результат, вот ради которого мы что-то делаем. Преодоление и срез. Это к чему вы пишете, мне очень важно понять. Что такое преодоление и срез? То есть достижение – это преодоление, результат – это срез, правильно я понимаю? То есть для меня результат, он очень нацелен на социальную признание и признание собственного преодоления как достижения. Да. Ну хорошо, я делюсь своей собственной трактовкой, что же такое достижение. Достижение – это такой внутренний процесс, когда вы понимаете, что вот сегодня вы по-другому относитесь к тем или иным событиям, вы по-другому дышите, вы по-другому взаимодействуете с другим человеком. Вы отслеживаете в себе какие-то некие внутренние процессы, которые позволяют вам действовать по-другому. Иными словами, например, вы можете поставить себе результат, привлечь в ваш бизнес 30 клиентов, 30 менеджеров, например, какой угодно, он выражается в цифрах. И достижением для вас будет вот ежедневная внутренняя работа над собой и понимание того, что вы имеете инструменты, с помощью которых вы этих сотрудников можете привлечь в ваш бизнес. То есть достижение – это определенная работа над собой, когда вы отслеживаете, что внутри вас происходит определенный личностный рост. Стало ли вам понятно из того, что я сказал? Вот важно самим понять и для себя дать определение, что есть огромная разница между достижением и результатом. Достижение – это то, что происходит внутри нас. Результат – это то, что мы выносим и знаете, можно измерить в цифрах каких-то. Конечно, достижение тоже можно измерить в цифрах, но достижение, оно никоим образом не зависит от оценки других людей и от собственной оценки. Достижение, вы понимаете, что вот сегодня я уже более уверенно говорю с людьми. Я сегодня не боюсь подписать огромный контракт. Вот для меня достижением было совсем недавним слетать в Китай и провести переговоры с китайскими производителями, заключить контракт. Да, Володя, достижение – это работа над собой, ежедневная работа над собой, но это одно из определений. Важно это понимать вот не из определения, а из вашего состояния. Вот помните, мы все-таки говорили о состоянии, да, собственника, одно и второе состояние. И здесь то же самое. Мне важно, чтобы это было, научиться определять состояние. Вы сейчас находитесь в состоянии достижения или в состоянии результата. Вот в состоянии достижения жить гораздо проще и легче. Результаты нам нужны для того, чтобы мы развивали собственные внутренние достижения. Может, так будет понятнее. И если вы разобрались или начали задумываться об этом, я еще хотел бы поговорить об определениях и о наших состояниях. Знаете, вот в бизнесе, да, если говорить о собственнике бизнеса, есть определенные ниточки, есть определенные грузы, которые мешают нам идти к достижению цели. И я хотел бы с вами поговорить еще о 3 понятиях, о 3 состояниях, в которых вы, возможно, бываете, возможно, отслеживаете, бываете это точно. Вовлеченность в процесс, зависимость и привязанность. Вот для меня важным моментом, как я сказал в начале нашего вебинара, было разделить умение управлять бизнесом, знаете, так с холодной головой, очень разумно. Но если говорить о собственнике бизнеса, мы же вот в состоянии, когда это все мне принадлежит, очень сильно переживаем за то, что мы создали это все, правда? Нам очень важно, чтобы вот наше создание, то, что мы сотворили руками, приносило пользу для нас и было каким-то таким светлым, радостным и неприкосновенным, может быть. И когда мы вовлечены, в процесс, для нас очень важно, мы понимаем, что мы являемся определенной частицей всего процесса. Мы чувствуем, что вот каждая клеточка нашей компании является нашей клеткой. И с одной стороны это хорошо. Когда компания растет, когда мы внешне в результатах это проявляется, что мы ездим на корпоративы, у нас
классная обстановка в коллективе, но внутренне вы понимаете, что вы чувствуете, как вот радость каждого вашего сотрудника отзывается у вас в сердце. Вы делитесь успехами, вот понимаете, о чем я говорю, что такое вовлеченность в процесс, когда у вас просто горят глаза, и вы понимаете, что вот это дело всей вашей жизни. Но здесь есть и негативный фактор. Если мы вовлеченность спутаем с привязанностью, а тем более с зависимостью, то знаете, как боль каждой клетки отдается в вас самих. И нам кажется, что это одно и то же. Вот наша вовлеченность в бизнес и наша привязанность. Это практически вот одинаковые процессы, и нам очень сложно их разделить. И вот когда об этом мы говорили и на коуч-сессиях, и разговаривали об этих вопросах, мне не совсем было понятно, как же разделить в своем мозгу и в своей деятельности вовлеченность и зависимость. И вот вспоминается пример из моей родительской практики. Знаете, когда вот ребенок играет на площадке, он падает, ушибает коленку, не так сильно, чтобы можно было вот скорую вызвать, а так, не сильно. И есть два состояния. Я наблюдал сам на детских площадках, наблюдал, когда особенно бабушки или чрезмерно заботливые родители, в кавычках заботливые, бежали на помощь своему чаду, поднимали его: «Ванечка, ты не ушибся», дули. Там бедный ребенок уже пугался реакции родителей, и родители приводили в ужас окружающих людей, самого себя, и нагнетали тем самым ситуацию. Это вот одно состояние такое. И второе состояние, когда вы понимаете, что ваш ребенок упал, вы смотрите, что скорую помощь вызывать не нужно, все в порядке, он сам справится. И если нужна будет поддержка ему, он подойдет к вам, попросит о помощи, о поддержке, и вы эту поддержку ему окажете безусловно. Вот понимаете, и для себя я понял, что действительно вот есть два таких состояния, когда мы точно разделяем вовлеченность в процесс бизнеса и зависимость. Вот дайте мне обратную связь в чате. Что вы поняли о вовлеченности и зависимости? Вот вовлеченности в бизнес, в дело, которым вы занимаетесь, и зависимости. В чем разница? Да. Дайте обратную связь. Мне это важно вот сейчас понимать, что мы с вами идем в одном направлении, а может быть и в разных. Слово «согласен» очень круто. Так на все процентов. Получаешь кайф. Вот знаете, получаешь кайф вовлеченности. Я благодарю всех, кто пишет в чате. Мне действительно вот важно иметь обратную связь, потому что вебинар особенный вид чего? Общения. Я вам говорю, вы меня видите, и мне важно, чтобы вы давали обратную связь. Чувствуешь усталость в зависимости. Вот важно, вовлеченность дает энергию. Важно, знаете, вот это все так, это все правильно. И вот задавали вы себе вопросы, и я себе его задавал, может ли бизнес, который ты, собственно, своими руками создаешь, относишься к нему как к единому организму, как к ребенку, которого ты создал, можно ли управлять им без сердечной боли? Вот как отделить сердечную боль, с которой ты иногда управляешь в бизнесе? Я знаю, что многим из вас знакомо в той или иной степени вот то, о чем я говорю, да, сердечная болезнь, что-то случается, вы переживаете, там ночами не спите. Принимать, наверное, осознанное принятие решения. Да, и это верно. Но когда мы разделяем, проводим такую дистинкцию, да, в наших состояниях, что сейчас я вовлечен в процесс, или я чувствую некую привязанность. Вот если вы привязаны к определенному процессу, нужно сказать себе стоп. Вот с холодной головой посмотреть на ситуацию и разобраться, а в чем же дело. Что меня так беспокоит, почему я настолько сильно переживаю. И вот вспомните, как в детстве вы выражали недовольство или радость от того, что происходит вокруг вас. Безусловно, все, что происходит с нами в взрослой жизни, все мы родом из детства, и все, что мы сейчас делаем во взрослой жизни, это такое отголоски и проявление того, как мы формировались в детстве. Но вот вспомните, как дети проявляют свою радость,
недовольство миром или там другие эмоции, ребенок сразу же выплескивает это все, он радуется, если ему что-то не нравится, он может заплакать, топнуть ногой, он может разозлиться, вот, через секунду, если ему что-то нравится, он подбежит, вас обнимет. Правда? Ну вот по-другому, по-моему, не бывает. Когда я говорю эти слова, я вспоминаю своих 3 детей и понимаю, что вот именно так они проявляют свое недовольство. И мир, когда даже не недовольство, а вот любые чувства, которые происходят с ребенком, они именно так его вот выплескивают в мир. И мир дает им то, что нужно. Если ребенок недоволен, он показывает это искренне, открыто, и мир дает ему это. Если ребенок радостный, он очень легко заражает своей радостью окружающих людей. Но почему-то во взрослой жизни мы об этом забыли. И взрослый человек как делится своими эмоциями? Он иногда парится по поводу того, как он выглядит. Он парится по поводу того, какие обстоятельства его окружаются. Он может париться по поводу того, какой перед ним собеседник, как он его воспримет. Что произойдет, если он скажет эту фразу, или что произойдет, если он скажет нечто другое. И мы себе накладываем вот такие вот мостики, мы себе складываем кирпичики, маленькие кирпичики, которые закладывают вот наши чувства и не позволяют нам, знаете, поделиться с миром нашими ощущениями. Вот если вы внимательно идете по нашему вебинару, важно, чтобы сейчас, вот в данную минуту, вы спросили себя, а какие кирпичики я закладываю в себя? Вот что происходит внутри меня такого, что я не могу делиться своими переживаниями, положительными, отрицательными, может быть нейтральными, с внешним миром, вот с окружающими людьми. Это является огромным ограничением. Вспомните, как в детстве вы делились радостью. Ну, вспомните, как вы делились переживаниями. Если вам что-то не нравилось, вы сразу шли и говорили об этом. Конечно, это долгий процесс. Если мы сейчас погрязнем в него, и вы так с тяжелой головой скажете, ничего себе, это что ж мне теперь с этим совсем делать? Возьмите просто маленькую ситуацию и посмотрите, что мешает вам. Может быть, вы хотите всегда... Постоянно парюсь, так как я один отвечаю за действия всех идиотов. Прикольный ответ. Да, и вот когда вы себе это сказали, да, постоянно парюсь, так как один отвечаю за действия всех идиотов, спросите, а что вы прячете в себе? Как вы не позволяете самому себе проявить собственные эмоции? Это не о том, что завтра прийти и всех их расстрелять. Я знаю, что... А я сейчас говорю все и не парюсь за всех идиотов. Это не о том, что вот завтра прийти, намылить веревку и вздернуть их всех. Я знаю, что иногда такое ощущение возникает, и у меня оно тоже иногда бывает. Но это больше о том, что вот внутрь заглянуть, собственно, а как я не проявляю свои переживания и свои ощущения. Какие я барьеры выставляю. Может быть, хочется казаться там хорошим начальником, может быть, хочется... не обидеть другого человека, позаботиться о его семье и не увольнять, вот если об этом идет речь. Может быть что-то другое, да, может быть вы зависите от того, что вот эти идиоты, они делают вам работу и приносят вам деньги. Но вот важно докопаться до истины. Какие кирпичики вы себе выставляете? Ну, просто сейчас точно скажу вам, для того, чтобы еще подумали об этом, может быть, да. Все кирпичики, которые вы выставляете, и эмоции, которые вы гасите в себе и не выносите их во внешний мир, они накапливаются и протухают. Не думайте, что мы с вами суперхолодильник, который может эти эмоции замораживать, и если сейчас вы испытываете радость и не пережили ее, то через какой-то период времени вы эту радость с таким же удовольствием переживете. Этого не будет, я вам точно говорю. Важно докопаться, идиоты приносят мне деньги, или я даю идиотам работу и деньги. Ну, может быть так, здорово, что процесс пошел, очень важно уметь задавать самому себе вопросы и не останавливаться на этом. И в какой-то момент, знаете, найдете вот это ограничение, которое вы себе выставили, и сможете перейти из первого состояния во второе. Вот, но то, что вы пишете, да, это так, но это вот, знаете, как результаты, это нечто внешнее, на что вы смотрите. Важно посмотреть еще вовнутрь. Да, идем дальше. И вот сейчас подходим, ну, может быть, а кто себя узнал на картинке, да, вот как мы влияем? У нас есть отдельный вебинар по моделям влияния, о том, как мы присоединяем к себе людей, о том, как мы вообще движем их к нашей цели, о том, как мы думаем, о том,
как бы нам повлиять на людей, да, и вот во взрослой жизни очень сложно, ну и некоторым сложно, те, кто прорабатывают, может быть, обладают большими навыками, влиять на других людей. И вот эти наши ограничения, которые мы сами себе выстраиваем, они мешают нам взаимодействовать с сотрудниками и с клиентами. И сейчас мы с вами перейдем, ну, к основной части, что ли, нашего сегодняшнего общения, о том, как мы взаимодействуем с сотрудниками, о том, как мы взаимодействуем с наемными людьми и в том числе вот с идиотами, как вы их назвали. Итак, факторы эффективного сотрудничества. Об алгоритмах и о том, как нужно, в общем-то, выстраивать отношения с вашими сотрудниками, о том, что важно их слышать, и успех бизнеса во многом зависит от взаимодействия с сотрудником. Это мы поняли. Сейчас я даю вам, по-моему, 8 факторов я выделил сейчас. Ну, основные факторы взаимодействия с вашим сотрудником. И именно так их нужно выстраивать вот, в своей компании. Я буду продолжать, вот, потому что пишут, что связь прерывается. Но вот сейчас об алгоритмах. То, на чем вам нужно как собственнику, как человеку, который создает свой бизнес и свою жизнь, обращать внимание. И первое, на что вы вкладываете как свою энергию и все свои силы, на взаимное уважение и доверие с теми людьми, с которыми вы общаетесь. И важно, чтобы это происходило не на уровне слов, не на уровне, знаете, вот как и так знаю, и пусть так и происходит, а на уровне вот осознания и присутствия в том, что вы уважаете вашего сотрудника, вашего зама и доверяете ему. И этот процесс взаимный. И очень важно, что вот за это отвечает именно владелец бизнеса, человек, который создает бизнес. Не нужно ждать, что вас начнут уважать, и мы тогда тоже начнем уважать других людей. Взаимное уважение и доверие – это первое, с чего начинает руководитель компании, глава семейства или вот, человек, обладающий неким ресурсом, да, собственник. Да, тот, который имеет право распоряжаться некими ценностями. Взаимное уважение и доверие. Это первый шаг. Если вы его не сделали, все остальное летит к черту. Второе – это желание и умение договариваться с друг другом. Это важно. Когда вы вступаете в контакт, когда вы нанимаете на работу людей, вам важно выстроить такие отношения и фокусировать все свое внимание, всю свою энергию на то, что вы желаете и умеете договариваться с друг другом. С вашими сотрудниками, с клиентами, с партнерами, с детьми. Это очень важный момент. Если это важно, записывайте, потому что в рабочих тетрадях этого нет. Хотя на записи можно будет посмотреть, да. Третий шаг – это соблюдение достигнутых договоренностей в течение определенного периода. Я сам за собой замечал и замечаю за многими руководителями, нам очень легко создавать правила для других людей, говорить, что вот правило у нас такое, и вот так нужно действовать. Но нам очень сложно создавать правила для самих себя, и еще сложнее потом эти правила соблюдать. Я же руководитель, я хозяин своего слова. Сам дал, сам забрал. Знаете, вот поэтому соблюдение достигнутых договоренностей для владельца бизнеса очень важно. Вы должны записывать то, что я взял себе на вооружение, я записываю наши договоренности. И когда я говорю о том, что, например, план мероприятий должен быть составлен к назначенному времени, и я не жду инициативы от сотрудника, я ему напоминаю об этом и с радостью вижу, что в течение часа он не сбрасывает этот план мероприятий. Соблюдение, и тогда ваши сотрудники видят, что вы четко отвечаете за соблюдение договоренностей. И будьте уверены, что они сторицей отплатят вам тем же. Ведь для вас, как для предпринимателя, очень важно, чтобы ваши сотрудники выполняли свои обязательства. Начните с самого себя. Посмотрите, какие обязательства, вот прямо сейчас, вот на этом слайде, вы можете спросить себя, а какие обязательства я не выполняю, к чему я отношусь очень поверхностно. Вот. О себе могу сказать, что я давно своим сотрудникам пообещал купить теннисный стол и поставить его на один из этажей нашего здания, но до сих пор почему-то это не сделал. Вот говорю об этом третий раз, прилюдно и на всю Россию. Сейчас, наверное, куплю этот стол. Вот, общаясь с вами, отметил в себе, как я тоже не соблюдаю достигнутых договоренностей. Посмотрите, да, какие договоренности вы не выполняете, очень важно их все-таки выполнять. И тогда вы увидите, что ваши сотрудники вот просто
с благодарностью платят вам этим. Четвертый шаг. Четвертый шаг в эффективном сотрудничестве. Схожесть системы жизненных ценностей. О системах жизненных ценностей мы говорили на вебинаре «Модели влияния», очень много об этом говорили. Вам важно видеть в ваших людях, это не о том, что вы окружаете себя себе подобными людьми. Конечно, это здорово, и это имеет определенный эффект, и от этого вы получите классное удовольствие. Но система жизненных ценностей, схожесть, это о том, что вы видите, знаете, на человека смотрите вглубь, смотрите ему в глаза, вашему сотруднику, вашему клиенту, особенно когда вы чувствуете, что разгорается конфликт какой-то. И вы умеете понять, собственно, что лежит за его поступками, каковы его жизненные ценности, что для него важно. И когда вам удается разглядеть, может быть, маленькую систему жизненных ценностей, и она совпадает с вашими, то, знаете, диалог меняется. Ваше тело приобретает дружелюбную позу, ваш голос становится более мягким. И это просто супер эффект и супер состояние, когда вы понимаете, что есть определенная система жизненных ценностей, которая позволяет вам взаимодействовать более эффективно. Знаете, приклеиться. Недавно в одной из книг прочитал о том, что есть такое понятие «липкий взгляд». Может быть, оно не совсем приятно звучит, но это о том, что нужно научиться смотреть человеку в глаза. Все мы об этом знаем, но то, как мы смотрим, с каким состоянием, очень важно. И проводились эксперименты, там целые исследования написано о том, что если вы, знаете, такой мягкий взгляд, когда вы смотрите и понимаете ценность человека, вглубь его заглядываете, понимаете, что вам есть о чем с ним поговорить, и вы понимаете, как вести его к вашим общим целям, если это применить к бизнесу. Четвертый шаг – скорость ценных жизненных систем. И я на этом специально заостряю внимание, потому что для меня это супер ресурс, которым я пользуюсь ежедневно в своей практике. Пятый шаг, который вы делаете – совместная работа по укреплению авторитета друг друга и повышению репутации среди персонала. Здесь важный ключевой момент, на мой взгляд, это то, что вы говорите о авторитете именно друг друга. Очень часто предприниматель, владелец бизнеса, собственник бизнеса думает о собственном авторитете и заботится о том, чтобы его авторитет был непоколебим, чтобы он подтверждался определенными действиями, планерками, достижением планом, отчетом и всем остальным. Важно обратить свое внимание на то, что это совместная работа по укреплению авторитета друг друга. Подумайте, вы поддерживаете авторитет ваших сотрудников, поддерживаете авторитет ваших замов, поддерживайте авторитет ваших клиентов и людей, которые вступают с вами в контакт. Очень важно дать вашей стороне сохранить лицо, достойно выйти из боя. Знаете, мне в какой-то период времени, момент моей жизни, года 2 назад, в одной из книг я прочитал в древнекитайских трактатах о том, что было окружено войско и прижато к скале, где просто некуда было отступать. И силы противника просто превосходили его. То есть войско должно было разбито. Но оно прижалось к стене и дралось насмерть и никак не сдавалось. И нападающие обратились к мудрецу, спросили, а что нам делать? Мы уже 3-4 неделю не можем схватить шайку, которая в 10 раз меньше нас. Когда мудрец, полководец, узнал расположение сил, сказал, что дайте маленькую брешь в вашем окружении. Все в недоумении были. Когда именно дали брешь, то войско депортировалось, избежало сражения, и это дало возможность одержать победу. Важно, чтобы вы всегда думали о том, сохраняете вы авторитет друг друга, собственный авторитет и авторитет стороны, с которой вы вступаете в контакт. Техник очень много, просто научитесь задавать себе вопрос, а сохраняю ли я авторитет? Собственный авторитет мы сохранять умеем, а сохранить авторитет другого человека, иногда мы об этом забываем. Шестая ступень – отсутствие взаимных требований, клятв, преданности, любви и верности. Это шестой, заключительный, интересно, почти из управленческой борьбы пример.
Факторы эффективного сотрудничества. Вы меня выбили, да, это интересная тема по поводу управленческой борьбы, одна из моих любимых. Отсутствие взаимных требований, клятв, преданности, любви и верности. Вот очень важный момент, я когда изучал эту тему, посмотрел на себя и подумал, а вот в моей жизни и в моем бизнесе бывает так, что я действительно накладываю определенные требования и клятвы в преданности к собственным сотрудникам, к супругу, может быть, к детям. Вот посмотрите, как вы накладываете такие ограничения и кирпичи в отношения с вашими сотрудниками. Вы думаете, что то, что вы вкладываете в них, это ваш бесценный вклад, и теперь они должны денно и ношно работать на вас и ни в коем случае не уйти к сотрудникам, ну, к вашим конкурентам. Это очень важный момент. Здесь не о том, что, да, действительно, я тоже наплодил массу компаний, которые на сегодняшний день работают и в схожей для меня сфере. Здесь о том, что если ваше состояние в том, что вы чувствуете, что теперь у вас есть требования, клятвы, преданности, любви. Вы можете говорить, что я этим бизнесом буду заниматься до последнего вздоха. Это дело всей моей жизни. И вот важно понять, в каком состоянии вы это говорите. Если вы это говорите в состоянии, что вот это ваш вклад в отношения с сотрудниками, вы говорите, что вы можете на меня всегда рассчитывать, и ловите себя на мысли, что от ваших сотрудников вы ждете того же самого. Что вот я же буду этим заниматься, смотрите, сколько я делаю, посмотрите, вот насколько для меня это важно. Это тонкий такой вот психологический момент. Посмотрите, отслеживается ли у вас это. И если вы видите, что вот в том, что вы говорите, присутствуют эти взаимные требования и клятв, это не ведет к эффективному сотрудничеству. Не ведет. Будет такая постоянная борьба взноса в общее дело. Никто не против, если мы минут на 5-10 задержимся в связи с тем, что у нас были перерывы. И вот мы рассмотрели с вами 6 последовательных шагов создания эффективного сотрудничества. Очень важно соблюдать их именно в той последовательности, о которой мы сказали. Очень важно. И смотреть, как вы выстраиваете. Существует еще такое понятие ловушки, ну, эмоциональные ловушки, или я назвал их так, ловушки собственника бизнеса. Их очень много, мне нравится их открывать в самом себе. Вот, ну, знаете, как читаешь какую-то литературу, присутствуешь на тренинге и понимаешь, что, а здесь вот так-то, как ты ее переформулируешь и смотришь, насколько мы можем залипать и попадать в ловушки, которые сами себе расставили. Ну, здесь я расскажу об одной, может быть, о двух ловушек, в которые вы можете попадать. Вот обратимся еще раз к определению, кто же такой собственник. Собственник – это тот, кто обладает правом распоряжаться некой ценностью, имуществом, автомобилем, детьми, да, а вот может она в более высоком уровне, с самим собой он имеет право распоряжаться. И в какую ловушку мы можем попасть? Есть такое понятие голодное привидение. Сейчас расскажу, о чем это. Когда вы увлекаетесь вот процессом обладания определенной вещи, для вас важно просто приклеивать к себе определенные ценности. Ну вот, например, королева Великобритании очень любит собирать туфли дамские, и ей это доставляет огромное удовольствие. Она во всех странах, где бывала, покупала эти туфельки, заказывала их на заказ, шила всевозможно разные, получала от этого огромное удовольствие, приклеивала к себе эти ценности, но в какой-то момент просто забыла о том, что туфли нужны для того, чтобы их носить. И просто настолько увлеклась процессом приобретения этих туфель, что все шкафы начали трещать. Туфли находились в комнате, уже не хватало вот вообще места для того, чтобы хранить то, что она приобретала. Но она не могла остановиться. Она попала в ловушку, в ловушку привидения, голодного привидения. Когда вы кидаете в себя постоянно, вам мало. Вам хочется быть собственником этого, вам хочется быть собственником того, вам нужно это в себе сгенерировать. И, понимаете, пропадает вообще удовольствие от того, что вы вот вспоминаете, что туфли, оказывается, носить нужно, а в коллекции вот этой королевы Великобритании были туфли не то, что она их не носила, а некоторые даже в руках не держала. Вот посмотрите и задайте себе вопрос, вот вы как собственник бизнеса, как собственник своей жизни,
Вы попадаете в такую ловушку голодного привидения, когда вам вот во что бы то ни стало нужно этим обладать? Во что бы то ни стало нужно приобрести какой-то офис, во что бы то ни стало нужно открыть там новый магазин. И вот здесь очень тонкий момент, важно понять, что для вас является самым важным. Просто обладать этим, или вы это рассматриваете как некую ступень собственного развития. Вот, вы понимаете, что это влечет к развитию бизнеса. Вот это не о том, что мы не должны развиваться, не ставить к себе цели. Это о том, что очень, бывают в нашей жизни моменты, я сейчас тоже так залип, потому что вспомнил свой пример. Вот, когда я начал зарабатывать так хорошие деньги, мои знакомые разговаривали о покупке яхты. И я в какой-то момент, в общем-то, посчитал и понял, что, если так поднатужиться, поднапрячься, все активы некоторые подраспродать, я могу купить себе яхту и хранить ее там вот на Черноморском побережье, у нас есть целая бухта там. Вот, стоило нереальных денег. Слава богу, я этого не сделал. Я понял, что это как раз была вот ловушка собственника бизнеса. Мне очень хотелось обладать этим, вот этой ценностью, да, быть собственником некой яхты. Я понял, что удовольствие, которое я хочу получить от него, там 5-6 раз в своей жизни съездить с семьей, с друзьями на яхте, обойдется мне, может быть, в 500-600 тысяч рублей. И ту сумму, которую я готов был заплатить за обладание вот этой яхтой, она несоизмеримо высока там. Цифру сейчас не помню, что-то сотни тысяч долларов. Порядка вот сотни тысяч долларов. В этих цифрах измерялось как-то. Не помню, аж разволновался, думал, как хорошо, что я ее не купил. То есть, когда мы понимаем, что вот попадаем в ловушку голодного привидения, и для нас важно быть собственником чего-то. Знаете, это относится и не только к бизнесу. Иногда мы и к людям относимся так, что это вот наша собственность, и нам важно обладать ей. Просто подумайте, очень такая животрепещущая ловушка. Вот кому стало ясно, дайте обратную связь. Просто там поставьте значок какой-нибудь, плюсик, точку, минус, запятую. Вот что понятно, как мы попадаем в эту ловушку. Я вижу в чате вы пишете, да? Каждый с этим сталкивается, да, плюс. Угу. Спасибо большое, да. Я вот когда с вами делился этим, я вспомнил про то, как я залипал на эти вещи. И слава богу, вот есть моменты, когда мы сможем это отслеживать и не залипать на это, да, в ловушку голодного привидения не попадать. Итак, вот на такой ноте, может быть позитивной, может быть не совсем из-за наших технических перерывов, мы заканчиваем наш сегодняшний вебинар. Если у вас есть вопросы, несмотря на ограниченность во времени, я готов ответить. Вот, благодарю вас еще раз за вовлеченность в процесс, несмотря на то, что я не видел ваших глаз, я вас чувствовал и понимал, что мы в процесс вовлечены. Мне было приятно сегодня провести вебинар, приятно поделиться было своими внутренними открытиями. И, как всегда, в следующий вторник в 9 утра у нас состоится вебинар 14 мая 2013 года «Внутренняя сила и принуждение». Это вот больше как раз о том, мы сегодня касались этой темы, о том, как использовать свою внутреннюю силу и как мы действуем из принуждения касательно бизнеса. Проведет этот вебинар бизнес-тренер, мой очень хороший друг Олег Смирнов, тренер со стажем более 15 лет. Ну что, если нет вопросов, еще раз благодарю вас всех и до скорых встреч на наших вебинарах, тренингах и прочих событиях школы менеджеров. Удачи вам повседневной. Пока.